Лето подпрыгнуло и побежало. В августе осы точили жало. С неба ночами звонко капали звезды. Я загадал про лето, но было поздно. Все, кому надо, давно улетели. Я соскребаю себя с постели и вижу в окно. У лета сверкают пятки. Будет сыро и холодно, все в порядке. Здесь не ямайка, и мы не ямайцы. Серую шкуру меняют зайцы на белую, а у реки кочумают лоси. Кама течет, течет и приносит осень. Кама течет и приносит холод. Сизой водой, как ножом, распорот город. В сыром ознобе дрожит от ветра. Холод вокруг на тысячу километров. Дома, как в заполярном круге, я у плиты согреваю руки, спичкой обдав ледяное дыхание газа. Синим огнем горят все четыре глаза. Взгляд их пульсирует, ставлю чайник. В этот момент меня выключает, и я вижу реку и пью, но мне хуже и хуже. Шкура моя седа и мехом наружу. Я обращаюсь в лесного зверя, через границу сознания перепрыгиваю и вздымаю бока устало. Осень моя пришла, время настало. Так повелось от начала века. Зверь в человеке сильнее человека, но человек страшнее зверя любого. Зверь оставляет след, человек слово. Скоро, скоро по первому снегу кто-то за мною пойдет по следу. Так по судьбе идут, в судьбу не веря. Так человек в себе настигает зверя. Зверь, человек, мы в одной упряжке. Просто живи, как бы ни было тяжко. Просто тяни этот воздух морозный, сладкий. Будет не сладко, но помни, что все в порядке.